При кашле врач назначил пульмикорд и бирдуал. Как они работают? Итак, представим, что у нас есть легкие. Вот они пошли. Легкие, бронхи раздваиваются, и вот здесь вот такие вот легкие наши. Когда у человека бронхообструкция, эти бронхи сильно сжимаются. И врач при прослушивании слышит хрип и свисты, и человеку тяжело дышать, тяжело выдыхать воздух. Это называется бронхообструкция. И здесь врач может назначать биродуал или сальбутамол. Напишу биродуал. Когда мы ингалируем им, когда он попадает в легкие, в бронхи, он заставляет их расширяться, и человеку становится легче дышать. Хрипы становятся меньше, и свисты, которые слышит врач. Так работает биродуал, как бы два. Бронхи заставляет их раскрываться. Если представить это как кран на трубе, то мы открываем кран, и поток воздуха в данном случае легко движется туда и обратно. Кран открыли. Так работает биродуал. Он расслабляет.